Привет, друзья! Вы на канале Подсолнух Оптимист. С вами Алтын. И сегодня я расскажу историю, которую обещала рассказать вчера. Так вот, про эту женщину, с которой мы встретились в Тынде, познакомились. Она ко мне подошла там и попросилась поехать со мной. И она мне рассказала, что она беременна, что она живет в Татарии или в Башкирии. Ну, короче говоря, вот где-то там. И говорит, это такой позор, родители не знают, никто не знает. И я уволилась, уехала сюда, чтобы родить здесь. Ну, то есть живота у нее не было видно тогда. И вот, то есть она говорит, что вот, и я вот одна в таком положении, возьми меня с собой. Я говорю, ну давай вместе. Я говорю, сама-то еду непонятно куда. Вот. И у меня же был адрес, который мне, парень, который работал у нас на работе, он мне дал адрес своей жены, сказал, приезжай к нам, я жене уже позвонила, она уже ждет, поживешь у нас сначала, ты как приедешь туда, сразу к нам иди, вот, и останавливайся у нас. Я говорю, хорошо. Когда я говорила хорошо, я все равно знала, что я останавливаться там не буду. Вообще не люблю никогда никому надоедать. Это, наверное, связано с тем, что вот у нас дома, где мы жили, это был областной центр Усть-Каменогорск. И у нас все время была куча родственников, и все время у нас кто-то жил, кто-то останавливался. И даже если никто не жил, мама там идет, кого-нибудь увидит на автовокзале. Я вот помню, что она привела целую огромную семью у нас э, ночевать, потому что она увидела, что они там с детьми вместе ночуют и на улице или где-то там. Короче говоря, она их притащила к себе. И вот у нас постоянно был проходной двор. Я это вот так вот мне. И мне это очень не нравилось, но это некомфортно, двухкомнатная квартира. Вот. Постоянно кто-то у нас есть, кто-то у нас был, жил. И в своей жизни я решила, что у меня этого не будет, проходного двора не будет. То есть крепость, мой дом – это моя крепость, и у меня будет по-другому. Я и детям также как бы это передала, что дом – это дом, а не для родственников, не общежития. То есть, ну вот так. Вот это мое отношение такое. Дома должно быть комфортно. И естественно, для себя я решила, что я к ней не поеду. То есть она точно так же, у нее своя квартира. Я устроюсь. И я подумала, что если у меня случится какая-то ситуация безвыходная или еще что-то такое, то только тогда я воспользуюсь вот, землячеством. То есть она землячка, земляки, да. Вот. Для себя решила тогда, но подумала, думаю, я вот устроюсь, а потом зайду к ней. Вот просто поздороваться, познакомиться. Так и получилось. Мы с ней встретились, с этой подругой, а подругу звали Света. Я не вспомнила, как ее зовут. Я позвонила Тане. Я говорю, Таня, ты помнишь, как вот ее зовут? Она говорит, да, помню, Света. Ну, она-то помнит, потому что у нее есть повод запомнить ее. Она для меня вот просто мы встретились, и ничего нас с ней дальше не связывало практически, почти. Вот. И мы встретились со Светой. Света тоже устроилась на работу в Орск куда-то. Я устроилась на работу электриком. Мне дали общежитие. Ей тоже что-то давали, потому что туда, кто приезжал на север, всем давали общежитие. Я говорю, ну, я пойду к землячке. Сейчас схожу попроведывать ее. Она говорит, можно я с тобой? Я говорю, ну, пойдем. И мы пошли с ней. Пришли к Татьяне, к этой. Замечательный человек. Вот таких людей, ну, такой сердечный человек, такая приятная. Танюшка – это вот просто. И она так встретила, и вот она начала говорить: оставайся, оставайтесь, живите у нас, живите у меня, оставайтесь, куда вы пойдете? Я говорю, нет, дали общежитие, ну почему я буду жить у кого-то, почему я буду надоедать, когда мне дали угол? Ладно бы, если бы вот случилась такая какая-то ситуация критическая, тогда ты пользуешься. А тут вот эта Света, которая со мной приехала,
Она говорит мне: "Давай останемся". Я говорю: "Нет". "Ты что?" Я говорю. "Мы приехали". То есть, ну, вот у нас с ней такой разговор произошел. Я говорю: "Нет, нет, нет, нет. Тебе дали общагу, мне дали общагу. Мы уходим, живем, все. Ну, как бы с Татьяной подружимся, но не более того". И она начинает: "Давай". А Татьяна: "Давайте, оставайтесь". И она вот как бы это, и начинает она звать эту Свету. Света говорит: "Я останусь". Я говорю: "Не останешься". И у нас со Светой произошел тогда такой вот прямо очень грубый разговор. Я на нее прям наехала. Я говорю: "Ты не останешься здесь". Она: "Я останусь". А Таня: "Алла, ты что? Пусть она останется, она же". Ну вот, ну представляете, да, женщина беременная, ей надо помочь, там то есть А я помню, как меня Рая учила, когда Рая мне говорила, что если человек, ну вот, как, э, пользуется, ну, чем-то, таким. То есть, ну, вот у меня уже к тому времени сложилось мнение, что, а, нельзя наглеть никогда. Вот. И она начинает ее уговаривать остаться. Та соглашается. Я с ней скандалю. Я с ней поругалась. Я говорю: "Я тебя сюда привела, ты со мной уйдешь". То есть вот такой у нас разговор, прямо грубый очень был. И она ни в какую, и она осталась. Я разругалась с ней в пух и прах и ушла. Я просто ее, ну, вот так вот у меня к ней нахалка, я посчитала. Ладно бы, у нее жилье-то ей дали. Чего она там осталась? Ну вот, я ушла. Она осталась там жить, жила, то есть живот у нее потихонечку рос, она работала. А, Потом время прошло, а, мы с Татьяной встречались, общались, и потом Татьяна мне рассказала такие очень интересные вещи про эту Свету. То есть она очень сильно потом пожалела, что она ее к себе приютила, пригласила. Но поскольку она вот такой доброты, широкой души человек, то вот она как м, подумала, что и та с таким же чистым сердцем и к ней пришла, как и Татьяна. То есть она, ну, обычно каждый судит по себе о людях, наверное. А, Вот. И она решила, что Света такой же широкой души человек, как и сама Татьяна. И вот что она мне рассказала. У нас в то время, вот на севере здесь, было так, что зимой вот лук завезли, и потом он заканчивается, и лука нет нигде в магазинах. То есть это север. И только лук был, только сушеный лук. То есть лук, который продавался в магазинах засушенный. И если мы делали там пельмени или манты, или еще что-то, вот что бы мы ни делали, что бы мы ни готовили, лук мы готовили из сушеного лука. И Света, когда жила у Татьяны, она практически ничего не покупала. Татьяна и все покупала, и готовила. То есть вот она ее, да не надо, да не надо. Ну, Таня такая. Вот Таня, она такая. У нее, я не знаю, у нее как-то... Я таких людей называю, что у них винтика одного нет. Вот у моего мужа нету, в смысле жадности, винтика жадности. Или там какой-то... Вот у меня одна дочь такая же, тоже вот не умеет считать. Муж такой. И вот Татьяна тоже из той же породы. То есть она щедрая очень. Они не умеют жадничать, даже не жадничать, а вот как ты, ну, по-другому назвать надо. Вот. Татьяна считала, что вот раз она так, она и по себе судила, что эта Света тоже такая же. Так вот, они, ну, уже долгое время она у них прожила, и когда она говорит: "Я убиралась, протирала пыль", а мы, говорит, вот сколько готовили, мы всегда готовили, и лук был именно сушеный. А это была то ли весна уже, либо что. Я, в общем, короче говоря, не помню, но она говорит вот так. Представляешь, я, говорит, убираю коробку, коробка падает, и крышка, говорит, от нее падает, и из этой коробки выпадает лук. То есть вот такие. То есть я посмотрела, то есть, короче говоря, эта женщина, это Света,
жила и пользовалась всем, что было у Татьяны, сама свое все себе подгребала, ну, вот так вот и жила. Кроме этого, то есть вот она, ну, вот такие вещи какие-то неприятные такие, то есть она после этого обратила внимание на те мелочи, на которые она закрывала глаза раньше. То есть оказалось, что этот человек мало того, что вот приехала со мной, она, осталась жить там, хотя, не имела такого права морального, потому что, ну, казалось бы, я ее привела, я ее и породил, я тебя и не по ну, понятно. Вот. То есть я ее туда привела, как бы я на себе ответственность, я себя до сих пор чувствую виноватой. Ну, как бы не то, что это же я привела, получается, человека, понимаете? Но на самом деле, ну, человек так воспользовался. Причем мы с ней после того, вот после того, как поскандалили, я с ней вообще общаться перестала, и ну, то есть она стала моим врагом, я ее врагом. Потому что, ну, тогда я прям с ней очень поругалась. Вот. Поэтому люди, вот в своей жизни много людей я как-то вот встречала разных, да, и как вот поступать с людьми? Вроде бы помогать людям надо, а как сделать так, чтобы тебе на шею не сели? А, был, Была такая ситуация, когда вот я жила уже на базе геолога, оказалось так, что я жила одна, приглашала к себе, ну вот идешь, да, как бы разговариваешь и говоришь, привет, привет, там, о, заходи ко мне в гости. Хорошо, ну ради приличия обычно так говорят. Смотрю, приходит человек и забывает, что домой идти надо. Причем такие люди приходят иногда, которые у тебя сидят, ну вот халявщики, вот типа вот этой Светы. То есть такие люди, которые, ну, мне не нравятся. Я как бы, может быть, я не права, не знаю, но вот такие нахальные люди есть. И их очень сложно выпроводить, потому что неловко ты себя чувствуешь. Вот. И потом пришел момент, когда я стала так говорить. То есть когда, ну, привет, привет, с кем-то поздороваешься, поговоришь, потом я говорю, ну, пока. И все, и уходила. А до этого обычно говорю, ну, пока, заходи в гости. Я перестала говорить эту фразу «заходи в гости». Потому что человек заходит и забывает, что это другой дом, что у тебя жизнь своя какая-то, что тебе нужно отдохнуть, что потом, я когда замуж вышла, то есть семья, да, что у тебя муж, там, как бы, ну, вот так. А почему я так, а, сама никому никогда не хожу? Потому что у меня был еще один урок. У меня через стену жила, по соседству Таня Кострикова, которая тоже большой след оставила в моей жизни. Она меня во многом, какие-то воспитывала меня. Но о том, как она меня воспитывала, я расскажу в следующий раз. Какое влияние она оказала на мое воспитание, то есть на мое мировоззрение, на мое отношение и на мои привычки. А сейчас, если вам было интересно, поставьте лайк, оставьте комментарий, если не сложно, и подпишитесь на канал, если вы еще не подписаны. Пока-пока. Божьих благословений, хорошего настроения на весь день и на всю жизнь.